В этом видео мы рассмотрим процесс сеточного моделирования в GraphMac Inf 3D и опции для решения прямой и обратной задачи гравиразведки и магниторазведки для сеточных моделей. В ходе решения обратной задачи мы будем подбирать распределение плотности и намагниченности без изменения формы границ, однако в программе также есть возможности для автоматического подбора формы границы и ручного редактирования границ. Эти возможности мы будем рассматривать в одном из следующих видео. Начнем с загрузки наблюденных полей. Загрузим аномалии гравитационного поля и аномалии магнитного поля. При загрузке аномалии магнитного поля программа предлагает нам выставить параметры нормального поля. Оставим модуль индукции 50 тысяч нанотесла и выставим значение склонения и наклонения 14,80 градусов. Также программа предлагает нам выставить направление намагниченности трехмерной сеточной модели и тел по нормальному полю, несмотря на то, что их сейчас в проекте нет. После того, как мы будем их добавлять, если мы нажмем «Да», то они будут выставлять склонение и наклонение по нормальному полю. По умолчанию направление намагниченности модели, трехмерной модели и тел вертикальное, то есть склонение 0 градусов и наклонение 90 градусов. Если вы хотите в процессе работы с программой поменять направление намагниченности модели, то вы можете зайти во вкладку «Модель», 3D Grid, задать DI, склонение, наклонение. И здесь уже указать величины углов. Теперь для того, чтобы начать процесс моделирования, необходимо создать стартовую плотностную и магнитную модель. Отмечу сразу, что не обязательно работать одновременно и с данными гравиразведки и магниторазведки, то есть, в принципе, можно работать по отдельности, но в этом видео будем рассматривать сразу два метода. Итак, для того, чтобы создать плотностную и магнитную модель, их можно импортировать из файла, либо создать непосредственно в проекте. Импорт из файла мы рассматривали ранее в одном из видео, сейчас рассмотрим, как создать модель в проекте без загрузки из файла. Нажимаем правой кнопкой мыши по сеточным моделям и в появившемся меню выбираем пункт «Создать». Создать сеточную модель можно в двух вариантах, либо по координатам, либо по горизонтам. Рассмотрим оба варианта и начнем с создания по координатам. Появляется окно, в котором можно выбрать параметры сетки, минимальная и максимальная координата по каждой оси и шаг. Выберем некоторые значения. И также здесь можно выбрать те сеточные модели, которые необходимо создавать. При создании модели по координатам она заменяет ту, которая уже имеется в проекте. Мы можем увидеть, что появилась 3D-модель, они также появились в дереве проекта, и созданные модели уже можно использовать для решения прямой и обратной задачи. По умолчанию они заполняются нулями, но также в программе есть инструменты для того, чтобы заполнять сеточные модели другими значениями. Перед тем, как решить прямую задачу, проверяйте настройки вычислений. В первую очередь важно решать прямую задачу на правильной поверхности. В программе можно выбрать либо горизонтальную поверхность, то есть константу, либо рельеф, если он загружен в проект. И также, если вы работаете с горизонтальной поверхностью, то можно задать ее высоту. При этом положительным высотам, то есть, соответственно, положительным высотам, введенным в данном окне, соответствуют отметки выше нуля. То есть, если вы хотите решать прямую задачу выше нулевой отметки, то тогда необходимо вводить положительные значения. Например, если вы введете 100, то прямая задача будет решаться на отметке 100 метров выше нуля. И также при решении обратной задачи будет подразумеваться, что поле задано именно на этой поверхности. Рассмотрим один аспект, связанный с решением прямой задачи, и далее уже посмотрим остальные инструменты для создания стартовых моделей. Решим прямую задачу гравиразведки для 3D-сеточной модели или грида, и аналогично решим прямую задачу магниторазведки с помощью вкладок во вкладке прямой задачи. Мы можем увидеть постоянные карты с постоянными значениями, поскольку у нас модель все-таки заполнена нулями. И важный момент, который хотелось бы отметить, это несовпадение сетки рассчитанного и наблюденного поля. Когда мы решаем прямую задачу на горизонтальной поверхности, то поля рассчитываются в горизонтальных узлах сетки модели. То есть сейчас у нас в плотностной магнитной модели 101 ячейка по осям X и Y, и столько же ячеек получается в рассчитанном поле. В наблюденном поле мы можем увидеть, что у нас 151 на 151 ячейку. Получается, что точки расчета не совпадают с точками наблюдений, и поэтому не получается рассчитать невязку.
И на месте подписи невязки появляется подпись, что x, y для наблюденного и рассчитанного поля не совпадают. Для того, чтобы можно было рассчитать невязку, необходимо наблюденное и рассчитанное поле привести к одинаковым параметрам разбиения. Для этого можно интерполировать или экстраполировать наблюденное поле с помощью опции «Редактировать наблюденное поле параметры разбиения». И в появившемся окне необходимо указать горизонтальные параметры разбиения сеточной модели. Либо можно также, то есть необходимо указать параметры, совпадающие с сеточной моделью, чтобы, собственно, наблюденное поле совпадало по координатам с рассчитанным. Либо можно поменять параметры сетки именно 3D-модели. За счет этого и будут меняться параметры сетки рассчитанного поля. Также необходимо ввести координаты, и далее, после того, как параметры будут одинаковыми, мы уже внизу увидим невязку. Но давайте сначала создадим сеточную модель по горизонтам. У границ, которые мы сейчас загрузим, будут параметры разбиения как у наблюденного поля, поэтому проблема с несовпадением сетки уйдет. Мы загрузили две границы, и мы можем увидеть, что в проекте появилось 3 слоя. Теперь сеточную модель можно создать по горизонтам. Появляется ровно такое же окно, как и раньше, только теперь можно поменять параметры разбиения по вертикали. Горизонтальные параметры разбиения снимаются с границ. Указываем параметры, и сеточные модели заменяются. В проекте мы можем увидеть, что трехмерная модель обрезалась, потому что раньше крайние ячейки были 101, теперь они 151. Для того, чтобы поменять положение границ грида, воспользуемся срезами и просто сдвинем бегунки на соответствующих гранях. Теперь, если мы пересчитаем прямую задачу гравиразведки и магниторазведки, то мы увидим, что вместо ошибки в строке состояния подписывается величина невязки. Поскольку в проекте имеются слои, то мы можем построить некоторое начальное приближение с помощью заполнения слоев константными значениями плотности и намагниченности. Это можно сделать с помощью вкладки «Модель», «Слои». Появляется окно со списком слоев, как в дереве проекта. Каждому слою здесь можно задать значение плотности и намагниченности. Плотность задается в граммах на сантиметр в кубе, намагниченность в амперах на метр. Заполним верхний слой плотностью 2 грамма на сантиметр в кубе, центральный 2,2 и последний 2,5. После ввода значений плотности в столбце с плотностью необходимо нажать кнопку «Заполнить», и соответствующий слой заполнится соответствующим значением плотности. Можем переключиться на магнитную модель и аналогично заполнить распределение намагниченности значение 0,5 ампера на метр. Также в этом окне можно задавать направление намагниченности в каждом слое, отличающиеся от нормального поля и отличающиеся между собой. Можно задать произвольно углы наклонения и склонения. Кроме того, данную таблицу можно использовать для фиксации плотности и намагниченности. Столбец фиксации общий на плотность и намагниченность. И фиксация нужна в случае решения обратной задачи. Если вы автоматически подбираете распределение свойств, то в фиксированных слоях они меняться не будут. Также с помощью данной таблицы можно импортировать латеральное распределение плотности или латеральное распределение намагниченности в каждый слой. Можно экспортировать плотность и намагниченность с кровли слоя, с центра слоя, и также экспортировать вертикально осредненные значения в каждом слое. Снимем фиксацию пока что и нажмем ОК. Мы построили начальное приближение. Поскольку в дальнейшем мы будем много раз менять модель, сохраним стартовые варианты в 3D-гридах, чтобы всегда мы могли подставить стартовую модель под текущую и начать сначала. Теперь заглянем во вкладку «Прямая задача». Помимо опции запуска решения прямой задачи гравиразведки и магниторазведки для трехмерной сеточной модели, здесь также можно настроить параметры увязки. По умолчанию рассчитанные поля увязываются с наблюденными по среднему значению, то есть выводятся на тот же средний уровень, что и наблюденное поле.
Также можно поменять увязку на постоянный сдвиг, тогда к рассчитанному полю будет прибавляться некоторое константное значение. Эти константы можно задать отдельно для гравитационного и магнитного поля в миллигаллах и нанотеслах соответственно. Мы можем увидеть, что сейчас значения на магнитном поле все равны 10. У нас осталось рассчитанное поле от нулевой модели. На гравитационном поле все значения равны единице. Опять же, осталось поле нулевой модели. Либо можно вообще отключить увязку, и тогда никаких сдвигов у рассчитанных полей происходить не будет. Вернем увязку по среднему. Также во вкладке «Прямая задача» можно настроить высоту расчета, параметры нормального поля, а параметры площади распространяются только на блочное моделирование, и в данном случае они для нас не актуальны. Теперь пересчитаем прямую задачу для текущих моделей. Можем увидеть, что невязка для гравитационного поля для стартовой модели составляет примерно 1,3 миллигалл или 14% от размаха шкалы наблюденного поля. По магнитному полю невязка 14,8 нанотесла, что примерно 10,6% от размера шкалы, от размаха шкалы. Теперь рассмотрим, как решается обратная задача для сеточных моделей. Опции, связанные с обратной задачей, находятся в меню «Обратная задача». Здесь можно запустить обратную задачу гравиразведки или магниторазведки. В обоих случаях есть три варианта. Подбор распределения свойств на 3D-сеточной модели, или кратко он называется grid. Также можно подбирать форму границы или подбирать параметры тел. Кроме того, есть вкладка «Регуляризатор», о которой мы поговорим немного позже. Запустим обратную задачу гравиразведки для 3D-модели. Появляется окно с настройкой параметров решения обратной задачи. В верхней части окна можно выбрать тип подбираемого распределения плотности или намагниченности. Можно подбирать произвольное распределение, то есть свойства меняются и по вертикали, и по латерали. Латеральное, когда в каждом слое свойства могут меняться только по латерали. То есть по вертикали от кровли до подошвы изменений не происходит. И константы, когда в каждом слое будет константное значение плотности или намагниченности. Начнем с последнего варианта, с константы. Когда вы подбираете константное распределение свойств, вы можете регулировать только количество итераций. Остальные параметры не актуальны при подборе константных значений в блоках. Об остальных параметрах поговорим чуть позже, когда будем рассматривать подбор остальных типов распределения плотности и намагниченности. Запустим процесс подбора. Понадобится некоторое время, чтобы вычисления завершились. Вычисления завершились, и мы можем увидеть, что невязка по гравитационному полю снизилась до примерно 0,6 миллигалл, то есть стало значительно меньше. Если мы откроем таблицу, то мы можем увидеть, что плотности в каждом слое поменялись. Если вы хотите, чтобы плотность не менялась в каких-то слоях, вы можете их зафиксировать. Выставим значения, которые были изначально, и зафиксируем верхний и нижний слой. Теперь, когда мы будем запускать процесс подбора, то изменения будут происходить только в центральном слое. Пересчитаем прямую задачу, увидим, что у нас все вернулось к первоначальному состоянию. И если мы снова запустим процесс решения обратной задачи с теми же параметрами, то мы увидим, что плотность меняется только в центральном слое. Откроем таблицу и убедимся в этом. Аналогично можно и сделать для намагниченности. Когда мы решаем обратную задачу магниторазведки, то появляется абсолютно такое же окно с теми же параметрами. Единственное исключение, что при решении обратной задачи магниторазведки также можно выбрать компоненту поля, по которой делать подбор. Но поскольку сейчас у нас загружена только компонента дельта-Т, то мы и подбор можем делать только по ним. Запускаем процесс подбора. Мы можем увидеть, что рассчитанное поле магнитной модели поменялось, невязка уменьшилась. Если мы откроем таблицу, то мы увидим, что намагниченность в центральном слое поменялась, а в верхнем и нижнем она не изменилась.
Теперь в качестве плотностной магнитной модели зададим первоначальные, которые мы сохранили во вкладке 3D гриды. Мы можем увидеть, что плотность и намагниченность теперь те же, которые были раньше. Можем пересчитать для них прямую задачу. И теперь рассмотрим другие варианты решения обратной задачи. Начнем с гравиразведки. При подборе латерального и произвольного распределения свойств становятся доступными другие настройки. Учет априорных данных возможен только при подборе произвольного распределения свойств. О нем мы поговорим чуть позже, когда перейдем к рассмотрению непосредственно подбора с априорными данными. И также есть дополнительные параметры, которые имеют следующий смысл. Первый параметр – это масштаб шага, и он может использоваться для того, чтобы замедлить процесс подбора. Например, если вы хотите распределить неоднородности постепенно по нескольким слоям, но уже за первую итерацию в первом слое вы уже подбираете модель поля, которая не отличается от наблюденного, вы можете как раз поставить масштаб шага поменьше, и таким образом будет слабее меняться модель на каждой итерации. Но увеличивать масштаб шага не рекомендуется. Ускорить процесс подбора за счет масштаба шага вряд ли получится. Также можно ограничить значение плотности. Соответственно, если вы делаете подбор произвольного распределения свойств, то вы можете также ограничить значение плотности и поставить минимум и максимум. Например, ограничить значением от 2 до некоторого большого значения. Здесь можно задавать либо значение с запасом, либо, например, можно поставить звездочку, тогда программа сама поймет, что с этой стороны ограничивать не нужно. Ну, также вы можете задать и ограничения по минимуму и по максимуму. Или, например, только по минимуму, точнее, только по максимуму. Вот, пока ограничивать плотность не будем. И рассмотрим последний параметр, который находится во вкладке «Основные». На самом деле он встречается немного раньше. Это глубинный индекс. Глубинный индекс оказывает влияние только на подбор произвольного распределения свойств. И с его помощью можно регулировать глубину подбираемых неоднородностей. Чем больше величина глубинного индекса, тем глубже будут подбираться неоднородности. Ну, для начала давайте попробуем подобрать латеральное распределение свойств, посмотрим, как это будет выглядеть, а дальше уже посмотрим на глубинный индекс. Вот мы можем увидеть, что опять изменения происходят только в центральном слое. И если мы поменяем масштаб цветовой шкалы, выставим, например, от 2,2 или даже 2,1 до, например, 2,3, то мы можем увидеть, что действительно происходит изменение только по вертикали. Аналогично можно сделать и с намагниченностью. То есть также можно сделать подбор латерального распределения намагниченности. И также увидим, что изменения происходят только от кровли до подошвы. Остановим процесс вычислений. Зададим первоначальные модели в качестве текущих. И рассмотрим решение обратной задачи для произвольного распределения свойств. Как уже было сказано, можно настраивать ограничения значений плотности и намагниченности. Также можно использовать глубинный индекс, и кроме того, можно ограничивать знак подбираемой плотности и намагниченности. Например, если вы работаете с избыточными плотностями, то вы как раз можете ограничить значение, ограничить знак. То есть все избыточные плотности будут только положительными или только отрицательными. Для того, чтобы посмотреть на влияние глубинного индекса, давайте попробуем использовать нулевую плотностную и магнитную модель. Это будет более наглядно. И также для наглядности пока что снимем фиксацию всех слоев и попробуем запустить процесс подбора произвольного распределения плотности с единичным глубинным индексом. Отмечу, что глубинный индекс может меняться от итерации к итерации. Можно выбрать не постоянный, а линейно меняющийся глубинный индекс. То есть, например, если мы выставим начальный 1, а конечный 5, сейчас у нас 5 итераций, на первой итерации глубинный индекс будет равен 1, на второй 2, на третьей 3, на четвертой 4, на пятой 5. Если мы оставим постоянный, то на всех итерациях он будет равен единице. Поставим ограничение плотности, чтобы она была только положительной, и запустим процесс подбора.
Вот мы видим, что подбирается некоторая плотностная модель, и также можем заметить уменьшение невязки. Аналогично попробуем подобрать магнитную модель, также произвольное распределение, глубины индекс 1, только положительные на магничность. Также можем заметить, что происходит изменение, происходит уменьшение невязки, и рассчитанное поле все больше становится похожим на наблюденное. Если вас не устраивает та невязка, которая получилась, то можно еще раз запустить процесс подбора, и модель еще сильнее изменится. Пока оставим так, сохраним подобранные модели в 3D-гриды, чтобы подобрать модели с другим глубинным индексом и посмотреть, как это повлияет на результат подбора. Снова обнулим плотностную модель и магнитную модель. И решим обратную задачу грави-разведки и магниторазведки, например, с глубинным индексом равным 2. Как можно заметить, теперь неоднородности прижимаются еще глубже за счет того, что мы увеличили глубинный индекс. Также можно заметить, что если вы увеличиваете глубинный индекс, то невязка уменьшается медленнее, потому что сложнее подбирать модель за счет глубоких ячеек. Аналогично попробуем подобрать распределение на магничности с глубинным индексом равным 2. Ну и сравним подобранные модели. Так выглядит текущее подобранное распределение на магничности, так оно выглядело в прошлый раз. То есть можно увидеть, что в прошлый раз на магничности, точнее неоднородности были выше. Аналогично с плотностью. Текущая модель, предыдущая модель. Также неоднородности в прошлый раз были немного выше. Теперь обнулим эти модели. Зададим в качестве начальных моделей те, которые мы использовали ранее, построенные по слоям. Вернем фиксацию слоев, хотя это не обязательно. И попробуем запустить подбор теперь уже по такой стартовой модели. И попробуем поменять глубинный индекс на единичное значение. Кроме того, мы можем поставить, например, ограничение, чтобы плотность менялась в пределах от 2,2, и сверху она не была ограничена. Эти ограничения распространяются только на редактируемую область. В нашем случае это только центральный слой. То есть, например, в верхнем слое плотность меньше, чем 2,2, но на него сейчас никакое влияние не оказывается, потому что он у нас остается неизменным. Можно увидеть, что в центральном слое произошли изменения. Опять же, можем подстроить цветовую шкалу, чтобы они были более наглядными. Ну и видно, что неоднородности в данном случае прижимаются к нижней части этого слоя. Также можно попробовать подобрать распределение на магничности. Вернем глубинный индекс на единицу. Ограничивать значение на магничности тоже можно. Можем поставить, например, ограничение от 0,5 и дальше уже не ограничиваем. Также можно заметить, что происходят изменения магнитной модели, и теперь это не латеральные изменения, а уже какие-то произвольные. Теперь перейдем к рассмотрению возможностей для учета априорных данных. Отчасти мы сейчас учитывали априорные данные с помощью фиксации слоев, то есть, например, если вы знаете, в каких слоях должны происходить наибольшие изменения и какие слои должны содержать неоднородности, вы можете использовать фиксацию или снятие фиксации со слоев. Также можно учитывать априорные данные с помощью более сложных инструментов, а именно с помощью регуляризатора.
В программе имеется такая сущность, как регуляризатор, который представляет собой трехмерную матрицу весов, то есть трехмерную сеточную модель, которая содержит в себе веса, которые учитываются при подборе. Чем больше значение веса, тем сильнее будет меняться данная ячейка. Ну, при условии, что, конечно, над ней имеется невязка в полях. Соответственно, ячейкам с большими полями, с большими весами соответствуют наибольшие изменения, ячейкам с малыми весами, наоборот, будут соответствовать наименьшие изменения при подборе. В качестве плотностной магнитной модели снова зададим первоначальные. Случайно задали как ВП, нам это не нужно. И теперь рассмотрим, как же в программе можно создать регуляризатор. Во-первых, регуляризатор можно загрузить из файла, либо в качестве регуляризатора можно подставить любую из 3D-сеточных моделей. Кроме того, в программе имеются встроенные возможности для построения регуляризаторов. Они находятся во вкладке «Обратная задача. Регуляризатор». И здесь есть два варианта создания регуляризатора. Это либо создание срединного регуляризатора. Срединный регуляризатор подразумевает наибольшие веса в центральной части каждого слоя. И при этом веса убывают при приближении к кровле и подошве по гауссовой функции. В программе имеется два варианта срединного регуляризатора. Это срединный регуляризатор с единичной амплитудой, то есть в центре каждого слоя везде будут веса равные единице. И амплитуда по мощности слоя, соответственно, в центральной части веса будут максимальные, но при этом они будут также еще зависеть от мощности слоя на данной координате x, y. Давайте рассмотрим, как они выглядят. При создании срединного регуляризатора также необходимо задать относительную ширину, с помощью которой можно регулировать затухание весов от центра слоя кровли и подошвы. Пока оставим по умолчанию и видим, что создается такое распределение весов. Соответственно, в пределах больших весов будут происходить наибольшие изменения на плотностной магнитной модели. Если бы при создании срединного регуляризатора мы бы указали большее значение относительной ширины, то мы бы получили более широкие красные полосы. Также, если создать срединный регуляризатор с амплитудой по мощности слоя, то тогда у нас в зависимости от мощности слоя в центральной части будет меняться максимальный вес. То есть там, где мощность самая большая, будет самый большой вес, там, где она меньше, будет вес уменьшаться линейно. Также помимо срединного регуляризатора в программе имеется еще один встроенный тип регуляризатора, так называемый градиентный регуляризатор, который строится исходя из градиента границ. То есть если в программе имеется информация о глубинах границ, по каждой границе вдоль нее рассчитывается градиент, и дальше этот градиент линейно интерполируется от кровли до подошвы и, соответственно, переводится в интервал от 0 до единицы, чтобы получить распределение весов. В данном случае можем увидеть, что градиентный регуляризатор выглядит следующим образом. Для дальнейшего подбора будем пользоваться срединным регуляризатором с амплитудой по мощности слоя. Итак, попробуем использовать текущий регуляризатор при подборе. Плотностная магнитная модель у нас первоначальная. Можем пересчитать поля и увидеть, что действительно они отличаются от наблюденных. И попробуем запустить обратную задачу. Начнем с грави-разведки. Параметры учета регуляризатора находятся во вкладке «Учет априорных данных». Во-первых, здесь необходимо поставить галочку «Использовать загруженный регуляризатор». Напротив подписи «Загруженный регуляризатор» должна стоять галочка, тогда он будет использоваться. Если же ее нет, то, несмотря на наличие его в проекте, он использоваться не будет. Также можно использовать в качестве регуляризатора начальную модель. В таком случае можно использовать либо начальную модель без пересчета, то есть тогда, где на начальной модели имеются большие по модулю значения, там и будут происходить наибольшие изменения. Либо можно предварительно из начальной модели вычесть средние и минимумы для построения весов. То есть, по сути, использовать модель избыточных плотностей или намагниченностей. Если вы используете и загруженный регуляризатор, и начальную модель, это стоит воспринимать как произведение двух регуляризаторов.
Также можно учитывать знак начальной модели или регуляризатора, если в третьем пункте стоит галочка. Тогда, если, например, на регуляризаторе есть области с положительными и отрицательными значениями, то при выборе пункта «Знак направления» в областях с положительными значениями регуляризатора будет происходить только увеличение плотности или намагниченности, а в областях с отрицательными значениями регуляризатора, наоборот, будет происходить только уменьшение. Если же использовать вариант «Сохранять знак», то тогда, если на регуляризаторе будут положительные значения, то и в данной области модели также будут только положительные значения. При этом они могут увеличиваться и уменьшаться. Если же будут отрицательные значения на регуляризаторе, то и на модели будут опять же подбираться только отрицательные значения, но при этом они могут увеличиваться и уменьшаться. Оставим опцию использовать загруженный регуляризатор, остальное пока не будем использовать, потому что эти инструменты нам пока не потребуются. Запускаем процесс подбора. И мы можем увидеть, что изменения снова происходят только в центральном слое, в верхнем и нижнем не происходит, потому что, опять же, у нас все еще остаются зафиксированными слои. Подстроим шкалу и посмотрим, как выглядит распределение плотности в центральном слое. Действительно, мы можем увидеть, что наибольшие изменения произошли именно вдоль центральной линии слоя, с учетом регуляризатора. Аналогично попробуем подобрать магнитную модель, также проверим, что используется загруженный регуляризатор, остальные параметры менять не будем. Снова можно заметить, что наибольшие изменения происходят именно в пределах центральной части слоя, и постепенно изменения уменьшаются при приближении кровли и подошвы. Отмечу, что не обязательно строить регуляризатор с помощью вкладки «Обратная задача регуляризатор». Также можно и строить с помощью различных математических преобразований, которые имеются в проекте. То есть вы можете рассчитать некоторый 3D-грид, подставить его в качестве регуляризатора и использовать при решении обратной задачи. О том, каким образом можно производить математические операции с сеточными моделями и 3D-гридами, мы будем говорить в одном из следующих видео. А на этом текущее видео завершается.